гуляем по заброшке. У нас зажигалка и решили распалить костерочек. И массовки, сука. Это горячие трусики. Баба Галя, что вы... Баба Галя, не горите. Баба Галя, не надо. Кроссовочки давай. Косовочек закинь. Блядь, ты все потушил его. Тот, давай поджигай. Давай, вкусненько, вкусненько. Окей. Ой, ебать, ленточки. Пакетка. Давай. Давайте ленточку подожгем. Волосы. Они все горят. Костерочек, нахуй. Все это положи нахуй. Надеюсь, нас забанят. Интересно, сгорит ли это здание второй раз? Оно уже просто горело. Ой. О, пацики! Шампунь! Шампунь зима себя! Скажи пердетельц! Шампунь зима себя! И вот таблетки, пацаны, таблетки аскорбинки. Ой, бать, ты чё? Что это? У нас вообще тут... Эй! Сука, воняет. Пиздец. Макароны давайте пожарим. Макароны жарить. Давай! Макароны жарить. Макароны. С огнем. Ебать, они вышли. Ёбаный в рот. Подожги. Вкусняшка. Вкусняшка. Таня, пусть налетай. Таня, Кусь, это для тебя. Учитель, как ты ебать. Ебать. Бедная бабушка Зина. Нахуя шампалкой бабу Зину. Баба Зина, извините, но нам пришлось вас сжечь на... Закидываем кассету. Надо же что-то смотреть. Мы кассету закинули. Алло, посмотри, мы, короче, на заброке, смотри, Такие макарончики. Ля, оно сгорелось. Может, надо уже тушить или... блядь, туши. Сука, как оно...